Перед вами рисунок, который раскрывает идею эксперимента. Идея заключается в том, что Земля через 6 месяцев изменяет направление движения на противоположное. И если допустить, что эфирный ветер существует, то это должно приводить к отклонению луча света от нормальной траектории в противоположных направлениях. Так как эксперимент начался в октябре, то смена направления движения луча должна иметь место в апреле месяце. Луч света генерируется вот этим полупроводниковым лазером. Сам лазер с помощью клея надежно крепится к строительной балке. Собственно, балка лежит на колоннах. Вот так это выглядит. На одном конце балки располагается источник света, а на другом конце расположена мишень. Расстояние между источником света и мишенью показывает вот этот прибор. Итак, эксперимент начинается. Перед вами первое фото. На нем видно, что красная окружность касается вертикальной черной линии. По современным представлениям, вращение Земли вокруг Солнца никак не влияет на положение луча света на мишени. Сейчас вы сами видите в реальном времени, как луч света стоит на мишени неподвижно. И по мнению теории относительности, на этом же самом месте луч света должен находиться и через 6 месяцев, и через год. Давайте проверим это. Прошло 6 месяцев, наступил апрель. Что мы видим? Мы видим, что луч не остался стоять на месте, а сместился по мишени вправо. Что это? Случайность или закономерность? Для ответа на этот вопрос ждем еще 6 месяцев и делаем очередной снимок мишени. Вы видите все сами. Через 12 месяцев луч сместился влево и вернулся в исходное состояние. Похоже, что это перемещение не случайно. Хотим в этом убедиться, ждем еще 6 месяцев, делаем снимок и видим, что луч снова сместился вправо. Интересно, а еще через 6 месяцев сместится ли луч уже влево? Ждем и видим, что через 6 месяцев луч, как мы и предсказывали, сместился влево по отношению к предыдущему снимку. Если это так, то через следующие 6 месяцев он должен будет оказаться правее того места, где он находится сейчас. И действительно, через 6 месяцев луч оказывается правее предыдущего положения. Вы это видите сами. Значит, мы не ошиблись и оказались правы. И дальше луч ведет себя как поезд по расписанию. В октябре 2016 года луч оказывается левее того положения, в котором он находился 6 месяцев тому назад, а в апреле 2017 луч снова оказывается правее предыдущего положения октября 2016. И, наконец, в октябре 2017 года, через 4 года с момента начала эксперимента, луч снова сместился влево по отношению к предыдущему измерению. Таким образом, уже в течение 4 лет луч света каждые 6 месяцев меняет направление движения по мишени на противоположное, а 4 года – это уже немалый срок наблюдений. Похоже, что нам удалось то, что не удалось Микельсону и Морли.